Здравствуйте! Тема урока «Закон Ома для полной цепи». Сегодня на уроке вы научитесь применять закон Ома для полной цепи и понимать последствия короткого замыкания. Давайте подумаем и заполним таблицу. Нам даны 4 физических величин. Вы должны записать обозначения, единицы измерения в системе Си, расчетные формулы и прибор, с помощью которого данная физическая величина измеряется. Так, а теперь давайте проверим. Сила тока обозначается латинской большой буквой И, измеряется в системе Си в амперах, находится по формуле дельта Q, деленное на дельта Т, измеряется с помощью амперметра. Напряжение обозначается латинской большой буквой У, в системе Си измеряется в вольтах, находится по формуле U равняется А, деленное на Q. Напряжение измеряется с помощью вольтметра. Сопротивление проводника обозначается латинской большой буквой R, в системе Си измеряется в омах, находится по формуле U, деленное на И. Прибор, с помощью которого измеряет сопротивление, называется омметром. Электрический заряд обозначается латинской маленькой буквой Q. В системе Си измеряется в кулонах, находится по формуле Q равняется I умноженное на T. Прибор, с помощью которого электрический заряд измеряется, называется электроскопом. Из курса 8 класса нам известен закон Ома для участка цепи. Давайте вспомним его. Сила тока прямо пропорциональна падению напряжения на участке цепи и обратно пропорциональна сопротивлению этого участка. Давайте посмотрим на рисунок 153, где дан участок цепи, состоящий из активного сопротивления. Участок цепи, где φ1 больше φ2, значит ток течет слева направо, где создается разность потенциалов. Отсюда мы можем записать формулу для нахождения силы тока на данном участке цепи. Сила тока равняется φ1 минус φ2, деленное на R. Мы знаем, φ1 минус φ2 это у нас есть разность потенциалов U. Значит, I равняется U, деленное на R. Вот, пожалуйста, закон Ома для участка цепи. Теперь давайте, ребята, посмотрим на рисунок 154. Участок цепи, содержащий источник тока. Рассмотрим участок цепи, в котором содержится источник тока с электродвижущей силой и внутренним сопротивлением. Падение потенциала на указанном участке будет происходить на сопротивлениях R1, R2 и внутреннем сопротивлении источника тока. А скачок потенциала на полюсах источника тока. Разность потенциалов на концах участка цепи равна разности суммы падений потенциала на каждом участке и скачка потенциала на источнике. φ1 минус φ2 равен U1 плюс UR плюс U2 в скобке минус ЭДС. Если мы подставим для U1, UR и U2 формулу через силу тока, то у нас получится φ1 минус φ2 равен IR1 плюс IR внутреннее плюс IR2 минус ЭДС. Отсюда выразим уравнение для силы тока. Сила тока будет равна φ1 минус φ2 плюс ЭДС, R1 плюс R2 плюс R.
Мы с вами знаем, что разность потенциалов равен U. R1 плюс R2 – это общее сопротивление участка цепи. Закон Ома для участка цепи, содержащий источник тока, примет вид и равняется U плюс EDS, деленное на R плюс R маленькое. Теперь соединим концы участка цепи, изображенного на рисунке 154. Получим замкнутую цепь. Вот рисунок 155. Здесь изображена замкнутая цепь, или еще называют ее полной цепью. Полная замкнутая цепь. Потенциалы точек А и Д станут равными, тогда разность потенциалов станет равна нулю. Предыдущая формула примет вид и равняется EDS, деленное на R плюс R малое. Это и есть у нас закон Ома для полной цепи. Сила тока в цепи прямо пропорциональна EDS источника тока и обратно пропорциональна сумме внешнего и внутреннего сопротивления источника тока. Сила тока в системе Си измеряется в амперах. EDS источника тока в системе Си измеряется в вольтах. R – внешнее сопротивление в системе Си измеряется в омах. R маленькое – это внутреннее сопротивление источника тока в системе Си измеряется в омах. EDS – это работа сторонних сил по перемещению заряда. Из предыдущей формулы мы можем, из закона Ома для полной цепи, мы можем вывести формулу для EDS. Тогда EDS равен IR плюс IR маленькое. Отсюда мы можем сказать, что сторонние силы совершают работу как на внутреннем, так и на внешнем участке цепи. Также мы можем преобразить данную формулу, и у нас получится EDS равняется UR плюс UR маленькое, то есть напряжение на внешнем участке цепи к напряжению на внутреннем участке цепи. Теперь рассмотрим короткое замыкание. При малых значениях внутреннего сопротивления вся энергия источника используется на внешнем участке цепи. При малых значениях внутреннего сопротивления и отсутствия нагрузки значение силы тока цепи достигает максимального значения. R равняется нулю, и сила короткого замыкания будет находиться по формуле EDS, деленное на R сопротивление на внутреннем участке, R маленькое. Это приводит к сильному разогреву источника соединительных проводов и к возможности сгорания проводки, даже к ее возгоранию. Перейдем к практической части урока. При включении плеера напряжение на зажимах источника тока равна 2,8 вольта. EDS батареи элементов 3 вольта, а внутреннее сопротивление 1 Ом. Определите силу тока в цепи. Записываем дано, которое нам известно из условия задачи. У нас напряжение известно, EDS источника тока и внутреннее сопротивление. Нужно найти силу тока. В данном случае силу тока мы можем записать U, деленное на R. Правильно? Но у нас еще есть формула для полной цепи. Тогда сила тока одинакова на этом участке цепи. Мы будем находить U, деленное на R, приравниваем, равняется EDS, деленное на R плюс R.
Составляем пропорцию. У нас получается УР равняется ЭДС-R минус УР. Отсюда находим сопротивление на внешнем участке цепи. Сопротивление на внешнем участке цепи находится по формуле U умноженное на R, ЭДС минус R. Затем мы подставляем в первую формулу значение R. У нас ЭДС минус R поднимается в числитель, U и U сокращается и получаем. Сила тока находится по формуле ЭДС минус U, деленное на R маленькое. Все, подставляем значение. ЭДС у нас 3 вольта минус 2,8 вольт, деленное на 1 Ом. Получается у нас 0,2 ампера. Ответ 0,2 ампера. Самостоятельно для закрепления сделайте упражнение 21, номер 1. Вывод. Вы научились применять закон Ома для полной цепи и понимать последствия короткого замыкания. На этом урок наш закончен. До свидания.